Ребята, смотрите, кого я выкопала. Садила петрушку. Оп, и майский жук. Там шашлыки делать, столько деревьев обрезано. Ребята, хочу попробовать растопить камин. Не знаю, что получится. Буду пробовать. Взяла дрова. Спичек нет. Потихонечку разгорается. Да, вот, ребят, смотрите, какое у меня уже пламя горит. Я смогла, я это сделала. Ангелушка тоже моя снимает, да. Я хочу. Замерзла моя девочка. Я хочу. Вот какая красота. Потому что меня мама научила монтировать. Круто, да, ребята? Почему меня убивали? Это звезда моя. Пойдем делать грибы-шампиньоны вместе с вами. Не нервничай, не кричи. Вот, ребят, какая красота. Смотрите. Оп. Оп. И готово. Оп. Оп. И будет у нас с вами вкуснятина. Велена поет моя. А завтра в школу она ничего не читает. А если она получит двоечку? А Велена ничего не получит. Ну, отличница у меня. Ой, что там у нас трещит? Что там у нас трещит? Отлично все. Все отлично. У нас все отлично. Девчоночки, все у нас хорошо. Кстати, я постриглась. Люди летом стригутся, я стригусь на зиму. Летом удобней.
Хвостик завязал. И все, и в огород. А зимой никуда ходить не нужно. Поэтому можно и к стрижечку. Раз, два, три. Так, 6. 2, 3, 6. Ой, наверное, нам все-таки не хватит 2 шампура. Будем. Ну как, вам не темно? Может, свет включить? Бекон. Одно мяско. Объедение. Огурчика не хватает. Печку. Оно будет тянуть. Ну, я думаю, я сделаю нормально. А может, веранду еще сделать. Все, ребята, все готово. Посмотрите на эту красоту. Грибочки, курочка, свининка. Сейчас нам всем будет приятного аппетита. Ангелина и наш любимый камин. Нусик мой балдеет. И камин. Мы решили коврик немного скрутить. Боимся. Она еще он загорится и все остальное. Да. Ангелушка уселась в кресло и сидит, балдеет. Моя девочка. Играю. Играешь, тебе нравится? Я очень рада. Ой, красиво, да? Бобик сдох. А как трещит. Вы слышите, как он трещит? Представляете, Я, зимой. кстати, на свой канал это выложу. Зимой приехать, да, доча? И снег кругом, и как он потрескивает.